Всем привет! Сегодня рассмотрим с вами один из способов остаться в Германии и в Европе долгосрочно. Поговорим о поиске работы. Поехали! Работа ⁇ это самое важное условие для продления вида на жительство, особенно для тех, кто приезжает сейчас по параграфу номер 24. Как только истечет срок вашего пребывания, вас пригласят на собеседование и зададут вам вопросы, в числе которых будет и вопрос о том, хотели бы вы и пытались ли вы трудоустроиться в Германии. Естественно, те из вас, кто найдет к тому моменту хорошо оплачиваемую работу, найдет себе жилье, у них будут лучшие шансы остаться в Германии долгосрочно. Итак, давайте рассмотрим, что же нужно для того, чтобы найти хорошую работу в Германии. Во-первых, это хорошее резюме, составленное, возможно, даже не только вами, но и при помощи профессионалов. Это хорошая фотография, это хорошие коммуникативные навыки, в том числе и по e-mail, и терпение. Важно знать, если по каким-то из вышеперечисленных пунктов в плане составления резюме, коммуникации, возможно, в плане фотографии и самопрезентации у вас есть проблемы, вы можете сказать об этом на собеседовании в Job центре Скажите прямо и конкретно, я хочу устроиться на работу в Германии, но у меня есть такие, такие, такие проблемы. В большинстве случаев вас направят на специальный коучинг, в рамках которого вам помогут составить резюме, сделать вам прекрасную самопрезентацию и помогут вам найти работу. А сейчас поговорим о том, на каких порталах и сайтах можно искать. Лучшими сайтами для поиска работы на данный момент являются LinkedIn, его немецкий аналог Xing и сайт indeed.com. Также предложения о трудоустройстве будут направляться вам от агентур Фюарбайт или Job Center. Пожалуйста, попросите их об этом. На сайте kununu.com вы сможете посмотреть примерный уровень дохода и заработок, а также отзывы о компании, в которой вы хотите трудоустроиться. Мы желаем вам удачи в поисках работы. Помните о том, что вы всегда можете обратиться на бесплатную консультацию в такую организацию, как, например, Goldnets. И вообще карьерных коучинговых центров в Берлине очень много. Пожалуйста, найдите себе консультанта, который понравится и отзовется именно вам. Отправляйте это видео своим друзьям и знакомым, оставляйте свои комментарии внизу и пометайте. Все будет добро!